В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. О, какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Нога! Какого черта? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Нога! Что за шум? А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Какого черта? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Нога! Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте.
Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Нога! А какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Нога! А какого черта ты лаешь? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай.